Доброе утро, Ульяновский ГИБДД. Все нормально с документами. Снимаете, что ли? Как зачем? А? Как зачем? У меня тут целая коллекция вас. Коллекция? Да. Скоро буду писать жалобу. Жалобу буду писать и прикладывать. А потому что останавливаете без оснований, кого попало на выбор, и, значит, не предъявляя никаких законных требований, Ладно, просите документы. А как же? Покажите, поедете. Ага. Спрашивать не буду вас. А на основании чего показать вам водительское удостоверение? Вы я же должен? управляете транспортным И средством. что? Я что-то нарушил? Зачем? Ориентировка есть на машину, на меня ориентировка есть. Вы должны именно что-то нарушить, что ли? Чтобы вас проверяли. А как иначе-то? Просто так по вашей хотелке проверять нельзя. Это 286-я. Есть 256 приказ. У вас есть водительское удостоверение? Покажите мне, и никаких вопросов. Так, не ну будет. что, будем звонить тогда, давайте вызывать ответственного. Чего? У нас Вызывайте. конфликтная Вам нужен ситуация, вы противозаконные требования сейчас предъявляете. Если вам нужен ответственный, вы его вызываете. Он вам нужен? Вы вызывайте. Что вы киваете мне? Хорошо, я тогда в 102 позвоню. Вызывайте ответственного. Скажите, инспектора остановят без оснований. Как вы там сказали? Да, без оснований требуют документы. Вы же не предъявили никаких оснований, блин. Я остановил. Вы просто... Ваши документы. Водительское. Что значит просто проверить? На выявление административных каких-то... Вы что-то выявили? Не что-то, а что разговаривать? Ну вы что-то выявили? Образованный человек. Вы что-то выявили? Ничего, Вы мне а мораль что? будете читать Я сейчас? вам объясняю. Не надо мне ничего объяснять, я не требовал мне объяснять. Вы как агрессируете? Что-то выявили, нет? Вы мне водительское Что-то выявили? На каком основании я вам водительское должен Для показать? проверки документов я вам уже 100 раз объяснил. Что значит для проверки документов? Вы что, человек не образованный? Вы не знаете, У вас, что такое проверка у вас документов? спецсредства есть? Что есть? А Спецсредства вы зачем мне такое? и оружие. А почему вы их не применяете? В отношении вас? Да. Зачем? Как за? То есть вам нужны основания? Подожди, А почему вы хотите... мне применять против вас То есть оружие? для этого нужны основания, правильно я говорю? Для того, чтобы применять? Да. Основания не нужны. Не нужны. Просто захотел и применил. Вы вообще суть слова основания знаете? Вы мне сейчас что хотите сказать? Я вам вот вопрос задаю. Вы хотите поумничать? Я В общем, вам вопрос задаю. В общем, Что такое основание? надо, в общем, вызывать ответственного, Не да? знаю, вызывайте, кого хотите. Он вам нужен? Если вы будете настаивать, то нужен. Нет, он вам нужен ответственный. Если он Если- вам нужен, вы вызываете. Я никого вызывать не буду. Если вы будете настаивать на том, что я вам должен дать документы, то нужен, да. Вы говорите, требуете, должен. Вы Вас требуете. как зовут? Я для вас просто водитель Ну, сейчас. водитель, как водитель зовут? Я просто водитель. Просто водитель? Да, для вас я сейчас просто водитель. Да? Да. Интересный вы человек, конечно. Потому что вам нечего мне предъявить. Нечего мне предъявить. Да. Знаете, был бы другой момент и не такая погода, мы бы с вами продолжили диалог. Да, не вопрос, продолжим. Только в следственном комитете. А, даже так? Да. Вы что, меня пугаете? Нет, я вас предупреждаю. Вообще, Потому что я вам говорю, у меня целая коллекция.